Так, сегодня я пришел, у меня уже преобразователь с 12 вольт на 5 вольт. Зараз проверяю, что он працюет. Вот, его до аккумулятора. Вот он. Вот он. С двумя хвостиками. Проверяю его, подключил. Протеет, идет заряд. Видно, Вот. Часы заряжаются. Ну а дальше, далее я уже его зарублю в сарайчики в бутылку. Хожу уже на практике. Я его зарублю Это будут уже грелки и ты вред тыся. Ну что, вот мы уже сарайчики. Сейчас будем прирубливать. Сюда до стенки приделаем. Вот как раз у нас раз хвостик и два хвостик. Раз коробка и два коробка. Так, и тут еще одна Е. Ну, там я думаю, это но Ну, я заказал с Китая еще такую на 5 выходив. То почекаем. Зараз пока на 2. Ну, а Вот тут ей Окремо будет пауэрбанк. а вот, вот он робить уже. Ну что, давайте будем приступать. Ну что, вот мы уже прикрепили, вот оно, вот оно и з'єднання с аккумулятором, с таймером. А вот два выхода, буду зараз нагрелки, зараз мы их подключим. Вот мы же их подъеднали. Раз, два. Вот тут наши котики. Но у нас тут зараз грелки немає. Наша вот грелка вот тут, павербанка. Тут греет. Ну они потом повылазят сюда. Вот так они вчера в те дни тут вологины то, то один-два котика, а то сегодня там их целых три. Сегодня. Ну тут зараз тепло. Сука тут. у нас уже тут 16 градусов тепла. Вон на улице не так холодно. У нас есть еще одна грелка, знайшов. То мы ее зараз сюда положим. Ну все, это мы Ну, зараз, зараз один котик. У нас залишился, но он зараз придут. Вот то системы. Там котики у нас. Тут тепло, тут тепло, тут тепло, там тепло. Ті две прохладные будки. Ну, как без отопления. Вот так. Ну, все тут. Всем дякую, всем до побачення.